Должна была уйти в ретрит. Ретрит не случился. В связи с этими событиями молчать невозможно просто. Здрасте, всем привет, ребят. Я не буду долго размусоливать, рассусоливать, что вышла в эфир по событиям в Казахстане. На самом деле нам это кажется, что это далеко и что-то там происходит, и нас это особо не касается. Но это нас касается всех. И все, что происходит, и то, что сделали сегодня наши народные избранники, которые, по идее, должны транслировать волю народа, это показатель, и это на самом деле касается каждого из нас. Потому что я лично, как народ, была против того, чтобы наших солдат отправлять в Казахстан. Потому что это дело Казахстана, казахстанцев, казахского народа. И люди наши отсюда не имеют права, ни люди из Таджикистана, ни из Кыргызстана, ни из России не имеют права вмешиваться во внутренние дела независимого суверенного государства. И то, что сегодня произошло, и то, что наши сегодня в очередной раз доказали свою несостоятельность, неполноценность и категорическую зависимость от приказа свыше, это просто, в очередной раз нам, как кыргызам, нам, как гражданам, это сигнал, что ничего не изменилось. 6-й созыв, 7-й созыв, 8-й созыв, толку нет. Есть 2-3 человека, которые более или менее адекватные, но при этом львиная доля все равно приходит к тому же, от чего мы убежали. Еще раз повторяюсь, почему я за то, чтобы не вмешиваться в чужие разборки? Вспомним октябрь позапрошлого года, вспомним 10-й год, вспомним 5-й год. И каждая наша революция, это было желание народа. И не надо мне чесать, пожалуйста, про третьи силы. Я сама участвовала в революции 5 октября. Не в революции, а в захвате власти. Потому что изначально это должно было быть обычным мирным митингом, переросло все в революцию и в итоге закончилось тем, что это был просто тупо захват власти. Я не понимаю, почему мы, вообще страны ОДКБ, должны вмешиваться во внутренние дела. Почему страны ОДКБ не вмешались тогда, когда у нас была война в Баткене на границе, и когда погибли наши солдаты? Почему тогда ОДКБ не вмешалась и не использовала всю свою мощь для того, чтобы эту ситуацию разрулить? Почему сейчас ОДКБ вмешивается во внутренние разборки? Я вам серьезно говорю, мы сегодня всей семьей плачем. Почему? Потому что мы видим, что стоят обычные люди, казахи, с плакатом в руках, на котором написано: мы не террористы, мы народ. И мне больно за этих людей, которые вынуждены были в холод, кому это нахер надо было бы, если бы не последнее терпение, которое иссякло у народа. И только в этом случае люди могли выйти, только в случае реальной необходимости и нужды, повышение необоснованных цен, бесконечное налогообложение со всех сторон. То есть эти люди все никак не нажрутся, эта власть все никак не успокоится. Что сделали Назарбаевы со своим кланом, это страшно. Это ограбить огромные ресурсы просто казахские, просто распихать в карманы и поставить себе памятник, переименовать свои города. Это же просто... слушайте, терпение должно же заканчиваться у людей, оно реально закончилось. И сейчас говорить, что нет, это третьи силы, это иноагенты. Люди, не обесценивайте чужое горе. Не обесценивайте вы право народа бороться за свою свободу. Почему вы это обесцениваете? И почему вы, дебилы, даете согласие на то, чтобы наши ребята, которые поддерживают 100% казахстанский народ, потому что мы сами через это прошли множество раз,
Вы их отправляете туда, чтобы они стреляли в наших братьев, в обычных людей, вы меня извините. Террористы — это те, кто там спрятался в Астане и сидят за 7 замками в бункерах. Вот это террористы. И против них борются люди. А что, они работают? Сейчас. Да. Я извиняюсь, спасибо. И против них люди вышли. Они вышли не для того, чтобы заработать или там ограбить магазины. Слушайте, реально, посмотрите правде в глаза. Люди выходят за свою свободу, за право иметь возможность высказывать все то, что они думают. Это то, что мы получили благодаря 3 революциям. И сейчас каждый из нас может вот так спокойно в эфире выходить, не боясь, что завтра нас арестуют. Да, у нас тоже сейчас не лучшая ситуация, но мы прошли это, мы пережили это. И та же власть, которая сегодня сидит у нас во власти, те же люди, они тоже пришли через это, и им это все знакомо. И я поэтому не понимаю, почему, зная, что благодаря вот этим вещам люди приходят в любом случае к какой-то демократии и какой-то свободе, они позволяют вот этому случиться. Это страшно, это предательство, это преступление против братского народа Казахстана. И я, например, со всей полностью с головами, с руками и с ногами поддерживаю тех, кто вышел сегодня на митинг. Из-за температуры я не смогла это сделать, но я бы пошла и точно так же поддерживала бы. И каждому из депутатов, который проголосовал за это решение, я предлагаю нам объявить бойкот, и импичмент. Потому что это депутаты антинародные, которые представляют идею и мысли не народа, а одной маленькой кучки людей. То есть вы понимаете смысл вообще понятия депутат? Депутат — это человек, избранник народный, которого избирает народ для того, чтобы он транслировал желание народа, который его выбрал. А что мы имеем? Народ против, все соцсети орут, люди кричат, выходят на митинги, говорят: не надо, не впутывайтесь в это дело, помогайте чем можете. Правильно сделали, что открыли границы, правильно, что отменили ПЦР, правильно, что помогаете гуманитарно. Ну не лезьте вы туда через вот эти вот военные дела, не позволяйте нашим ребятам стрелять на улицах Казахстана. И в итоге с чем мы сталкиваемся? Что вот это вновь избранный парламент из 70, извините меня, непонятно откуда появившихся людей, о которых даже мы слыхом не слыхали, да? Это люди приходят и выбирают то, что, извините меня, противонародное решение, антинародное решение. Как вообще это можно допускать? Вы посмотрите, что происходит в Казахстане. Сердце кровью обливается от того, что там народ 1 на 1 с армией. Вы можете себе это вообразить? С армией. То есть это не так, когда мы идем и боремся против забора или Белого дома, да, или там спецназа, который там нас шумовыми гранатами пугает. Да, и даже это страшно. Даже это было страшно, когда был разгон 5 октября. Вы вообразите, что там происходит. Такаев, просто враг казахского народа, объявляет, в открытую говорит: я позволяю стрелять на поражение без предупреждения. Вы можете себе вообразить уровень страха этой власти потерять то, что они имеют? Вы можете себе вообразить уровень жалости, который я к ним испытываю от их ничтожности? Потому что они не могут договориться с собственным народом. Они не могут сделать умный, разумный ход и сказать: да, я понимаю вас. Вот эти 50-100 тысяч человек, которые вышли на улицу, это не террористы, это люди, которые устали от нищеты, которые хотят изменений в этой жизни, понимаете? И что происходит? Эта власть держится, и он как щенок вот это: пожалуйста, помогите, мы не можем справиться с собственным народом. Это такое просто невообразимое. Это у меня даже слов литературных нет, понимаете?
высказать того, что происходит на уровне в сознании этих людей. Это такой страх, это такая жажда власти, денег, позиций своих, это что они обращаются в ОДКБ, в организацию, которая вообще создавалась для предотвращения внешних угроз. И в итоге эти внешние угрозы не грозят нам, потому что на нас никто не нападает. Но эти войска, армия, идет против народа суверенного Казахстана. Это что? Как это вообще возможно? Как эти люди будут смотреть в глаза своему электорату? Как они будут смотреть в глаза гражданам? Людям, которые их выбирали, которые, извините меня, платят налоги, чтобы этих просто троглодитов содержать? Слушайте, я не гражданка Казахстана, я не живу в Казахстане, но я как кыргызстанка, я как кыргызка, я всей душой просто, у меня болит и кровью обливается все, что возможно обливаться кровью, от мысли за людей, которые в холод, в мороз вышли для того, чтобы высказать свое «нет» по отношению вот этим вот ворам, коррупционерам и предателям Родины, но при этом их объявляют террористами, против них выставляют армию ОДКБ. Ребят, это страшно. Это страшно. И это прецедент. Это прецедент нам. Потому что, извините меня, мы точно так же боремся за свои права всегда. У нас уже есть опыт неоднократный. И если мы реально захотим устроить какой-то митинг, какое-то собрание, они сделают то же самое. Они скажут: ОДКБ, помогите нам, мы не можем удержаться за власть, спасите нас. И они пришлют сюда свои армии. И наших людей будут убивать, потому что это реально прецедент. Это прецедент, с которым нужно справляться. Я поэтому казахстанцам, я поэтому нашим братьям говорю: ребята, стойте. Да, это страшно. Да, то, что вы сейчас переживаете, это реально страшно. Это жертвы, это кровь, это правда. Господи, не дай Бог, я как женщина, как человек, который, как женщина, как мать, понимаю, что значит потерять близких, да, потому что у меня отец умер, когда я была маленькая, да, я знаю, что значит терять близких, но слушайте, сейчас, если они не отстоят, если сейчас они поломаются, то их завтра всех пересажают, переубивают и все, и на этом кончится все, и победят те, маленькая, жалкая кучка людей, пускай их даже там 5000 этих людей, которые сидят у кормушки, они победят. И будет очень страшно для всего народа, просто для всего народа Казахстана. Это будет реально страшно. И я поэтому говорю: Господи, пожалуйста, помоги нашим братьям-казахам. Пусть они смогут выстоять, пусть у них получится за что они борются. Потому что я еще раз повторяю, я не верю, я не принимаю пропаганду, что это какие-то внешние силы, третьи силы, это иноагенты, Господи, как их только не называйте. Это неправда, это люди, потому что мы сами через это прошли. Мы 3 раза через это проходили, и мы знаем, что это обычные ребята из села. Да, это не делают революции, не делают горожане. Горожане садятся в машины, в самолеты и чухают. Это делают обычные люди. Сельские, это делают обычные люди. Аильские, это делают нищие люди, которые живут, выживают в этой стране. И как можно на них поднять руку, как можно их отстреливать и говорить о том, что они занялись мародерством. Там кто-то пишет, какие-то фейковые блогеры пишут, что это кыргызы прибежали, устроили здесь мародерство. Я вам точно могу сказать, не ведитесь на эти провокации, не реагируйте, это на самом деле провокация. Сами казахи, я в миллионах чатах состою и вижу, и мне скидывают эту переписку, как они благодарят
просто со слезами говорят спасибо за то, что им оказывают поддержку и так далее. То есть не верьте, не ведитесь на это все. То, что там кыргызы якобы занимаются мародерством, но это тоже смешно, ребят. Ну, в смысле, у нас мы здесь в своей стране мародерство не устроили. Неужели нам нужно было бы лезть под пули и там вот сидеть, ну очнитесь, пожалуйста. Просто подумайте, да, прежде чем реагировать на такие вещи. Пожалуйста, не ведитесь на провокации фейков, которые целенаправленно там устраивают дестабилизацию. И то, что сейчас ходит масса слухов про то, что в этом заинтересованы были какие-то ближние соседи, то, что там эта рука Путина чувствуется, рука там, я не знаю, Америки чувствуется. Ребят, пожалуйста, еще раз говорю, вспомните наши 3 революции. Пожалуйста, вспомните то, через что мы прошли. Ни одна из наших революций, она не была сдирижирована или спровоцирована. Это народ. Народ просто устает. Вспомните, с чего началось в 2010 году. Талас встал. И это был сигнал для всех остальных регионов. Когда Талас встал и показал, что нет, нифига, это все перенеслось в столицу потом. И это желание народа. И как его можно не разделять? Как можно не поддержать братский нам народ, который независимо ни от чего, от решений их правителей и так далее, которые зажрались уже до такой степени, что просто слов иногда не хватает. Как можно не поддержать людей, которые, если что, всегда приходят на помощь, всегда сочувствуют? У нас одни традиции, у нас схожие языки, у нас очень схожая история, у нас совместная история огромная. Слушайте, ребята, это грешно так делать. Не поддержать братский народ, это я не знаю, это предательство. И за это предательство в любом случае люди будут наказаны. И я не зря говорю всегда про бумеранг, потому что бумеранг всегда срабатывает. И все те, кто сегодня ставил плюсы свои, отдавал свое «да», все те, кто заставил это решение принять, они все это хапнут. И они все через это пройдут. И это страшно. Страшно, что не понимают люди, к чему это все ведет. Страшно, что есть масса людей, целая страна, целый народ, который сейчас так же, как и я, переживает и точно так же сочувствует нашим соседям. И есть какая-то жалкая, мерзкая, гнилая кучка людей, которая сидит и считает, что им все дозволено. Вот это очень страшно. И, наверное, цель третьих сил, которые во всем этом не участвуют, но при этом, наблюдая со стороны, думают, все хорошо. Это в том заключается, разделить нас с вами. Сделать так, чтобы брат пошел на брата, чтобы ближайшие соседи, ближайшие друзья отвернулись от тебя. Да, абсолютно согласна. От этой ситуации зависит не только будущее Казахстана, от этой ситуации зависит очень много, потому что это для нас очень хороший, яркий пример. И знаете, мне очень, очень верится, не то что верится, а я знаю, что так и будет. Все те, кто сейчас очень сильно скафнит, то возмущается, там меня обзывают, да, вот, но я смотрю, здесь комментарии, есть люди неадекватные. Я говорю, что эти люди все рано или поздно, у них возникнет такая ситуация, а это жизнь, это Бог, Аллах, который есть и который сверху все видит, и в нужный момент пошлет такую ситуацию тем, кто сейчас злорадствует. И когда им нужно будет выйти на площадь и сказать, вот, нет, мы против, их также разгонят и расстреляют. Вот за что я переживаю, вот за что я борюсь сейчас. За наше право говорить, за нашу свободу слова, за мое право высказывать свое «нет». И я борюсь не только за свое право, даже за право этих дебилов, которые сидят, слушают меня, но не слышат, потому что у них есть очень тупая, четкая цель пойти там просто всех недовольных хаять, да, то есть это же, даже за них же я борюсь, у них же тоже есть дети у этих дебилов, и они растут в этой стране, понимаете?
Поэтому я еще раз говорю, это очень страшно, что сейчас происходит. Очень страшно, что теперь казахские соседи, казахстанцы, будут думать, что мы просто их предали. Я поэтому говорю, официально заявляю, услышат меня. Может быть, у меня есть в друзьях люди из Казахстана. Если они меня слышат, вы имейте в виду, что это воля не народа. У нас точно такая же страшная ситуация, как и у вас. Но они только новые, они только пришли, и им дают еще веру, еще надеяться. Ну, неважно. Сам факт, это воля не народа. Не мы решили отправить наши войска туда, ребят. Не мы в этом участвуем. Вы видели, что с нашими выборами происходило. В одном округе вообще проигнорировали эти выборы и сказали, нахрен не хотим мы никого из этих придурков выбирать. Поэтому говорить, что это решение народа, нет. Нет, это решение маленькой жалкой кучки людей, которые настолько зависимы от чужого мнения, настолько трусливы, настолько они лизоблюды и щенки, вот эти шохи, понимаете, что мне стыдно даже называть их нашими депутатами, правда. И вот это не есть воля народа. Братский, нам соседский, дружественный народ Казахстана. Имейте в виду, это не воля народа, это воля властимущих, которые завязаны в одной упряжке со всеми этими диктаторами постсоветского пространства. Это единственная территория постсоветская, которая не развивается именно в том направлении, куда нужно. Понимаете, ну, мы на самом деле настолько погрязли в диктатуре, в полнейшей монархии, что это реально очень страшно. Она у нас по наследству передается друг другу. Поэтому я просто искренне прошу прощения у казахстанцев, потому что это не решение народа. Это решение маленькой жалкой кучки людей. Гуманные, чем они. Ну хорошо, ваши президенты, может быть. Я очень за ваших президентов искренне рада. Ребят, вот эта ваша слепая наивность, вот это ваше слепое доверие, вера, она же вас и погубит, по сути. Ну ведь это правда. Вы знаете, у меня сейчас мысли возникают, да, я думаю, Господи, когда-нибудь это все должно закончиться, когда-нибудь ведь должны люди понять, что невозможно жить, играя в одни ворота. Ну, невозможно жить всю жизнь, обворовывая, обманывая. Ну, никогда не будет развития, когда-нибудь придет конец. Придет конец всем вот этим махинациям. И, возможно, вот это поколение все действительно должно переумирать, чтобы, может быть, новое поколение уже с другими мозгами, с другими сердцами, мыслями, да, занялись, наверное, я не знаю, восстановлением того, что нам там природно подарили, да. Это я реально искренне не понимаю, когда вот действительно у людей проснется хоть какое-то понимание патриотизма, хоть какое-то понимание любви к родине. Ведь что эти люди делают? Ведь личностное обогащение, оно же не приносит удовольствия, нежели те достижения, которые ты можешь оставить после себя. Но мы же все смертные. Да не будет же никто жить вечно. Ну посмотрите, ни один тиран, ни один диктатор не жил вечно. Это только Волан-де-Морт в Гарри Поттере пытался жить вечно. Ну, серьезно, ребят, никто не живет вечно, и никто с собой богатство не забирает. И как показывает история, все то богатство, которое мы хотим передать нашим детям, внукам, оно же потом им же и встает просто страшным топором. И они потом не в состоянии справиться с наркозависимостью, с алкоголизмом, с различными фобиями, зависимостями. Это же все приводит к уничтожению целого фамильного рода.
Представляете, какое количество проклятий посылаются людям, которые занимают власть и наживаются в собственных интересах, грабят эту страну, в которой они живут. Ведь это же какие мозги куриные нужно иметь, чтобы не понимать, что от того, что ты сделаешь для страны, твое имя останется в истории, как Ататюрк, как Ли Куан Ю, да, который все сделал для того, чтобы остаться навсегда в истории не только Сингапура, но вообще в целом мира, как самый яркий пример успешного лидера, который за короткий срок сумел из маленькой болотной области превратить в огромную развитую целую цивилизацию. Ну слушайте, ну можно же догнать уже в конце концов, что чем больше ты сделаешь хорошего для людей, для страны, Господи, для окружающих тебя людей, не только родни, тем больше у тебя плюсов в жизни. Когда это люди поймут? Я понимаю, да, когда ты воруешь, у тебя завязываются связи, у тебя как цепочка друг за другу, и идет уже огромная цепь коррупционная. Но кто-то же должен понять, что эти вещи нужно разрубать, что нельзя всю жизнь и потом после смерти сидеть на своих золотых мешках. Ну слушайте, ну что мы можем себе на этой планете максимально оставить, заработать? Да? Ну яхты, самолеты, ну хрен с ним золото, ну хорошо там хорошие рестораны за границей и так далее, девочки каких-то. Ну слушайте, тех денег, которые они даже четверть, то, что они там наворовали, этого за глаза на 3 поколения хватит, чтобы обеспечить такую жизнь всем их потомкам. Зачем столько воровать? Зачем такое огромное, несметное количество богатств? Я понимаю Манса Муса, да, который был самым богатым правителем в истории человечества, да, и в итоге для того, чтобы приобрести любовь, пошел раздавать это богатство. Ну нет, ну слушайте, ну делайте для своей страны, ну вы видите, что у вас народ, голодает, ну вы же видите, что у вас народ нищий, не в состоянии ни себя прокормить, не дать правильное, хорошее, качественное образование своим детям, не получить достойную медицинскую помощь в нужное время. Ведь у нас скорые помощи едут по часу. Придя в поликлинику, ты должен высидеть 80 тысяч очередей. И это не только в Кыргызстане, это в Казахстане то же самое. На всем постсоветском пространстве одни и те же проблемы. И мы же понимаем, что если бы мы сделали то, как было бы хорошо для народа, если бы эти люди сделали хотя бы хоть палец ударили для народа, да Господи, мы бы этого человека держали всю жизнь у власти и сказали: нет, не уходи, ты настолько мудрый и грамотный. Но ведь мы же выкидываем их не потому, что они нам не нравятся, потому что вот он мне не нравится, он и все. Нет, мы же их выкидываем только по той простой причине, что уже невозможно терпеть этой наглости. Я удивляюсь еще, что 30 лет казахстанцы терпели это. Слушайте, их действительно гасили на всех этапах. Их действительно давили на всех этапах. Ну, в Казахстане это очень страшная ситуация всегда была. У них свободы слова нет в Казахстане. И то, что сейчас они вышли, наконец, люди, да блин, зимой, ребят, зимой в холод они вышли, они стоят бедные с этими несчастными плакатами, да, как говорят, проплаченные, не напечатанные плакаты, а от руки маркером написаны, фломастером. Мы не террористы, мы народ, да не стреляйте по нам. Мы вышли, чтобы сказать свое нет, где тут справедливость. И все те, кто сейчас у меня вот здесь пишут, да вы же не люди, вы же просто страшные нелюди, и будете гореть в аду все, в страшном адском пекле вы все будете гореть, потому что рано или поздно ваша жизнь тоже закончится, так же, как и моя, так же, как и Назарбаева, так же, как и всех, кто обворовывает свои государства на протяжении многих лет. Все эти люди будут гореть в аду. И вот это они должны об этом думать, а не о том, как себя обогатить здесь и сейчас. И отсутствие души – это первый путь в ад. А ваши комментарии, ваше злословие, ваша нелюбовь к братьям нашим, которые, по сути, Господи, живут от нас за 2 часа езды.
Ваша нелюбовь – это и есть отсутствие души. Это и есть отсутствие какой-либо Божьей искры. Если говорить религиозным языком, что такое Божья искра? Это именно наличие души. А в вас ее нет, дорогие мои. И вы все, прямой путь у вас в ад. Молитесь, чтобы жить вечно. Просите, чтобы вас Бог на этой земле оставил в качестве призрака. Потому что иначе гореть вам в аду всю жизнь. И это страшно. Страшно, что в такую трудную минуту вы злорадствуете. В такую трудную минуту, вместо того, чтобы сказать слова поддержки, высказать слова понимания к братскому народу, который там в холоде стоит под обстрелом, вы сидите и издеваетесь. Сидите и переживаете о своем кармане. Да вы нищие, ничтожные тараканы. Не хочу никого в бан отправлять, правда, Нури? Не хочу, просто по той простой причине, что всех их не перебанишь. Они как их, плодятся, как их глисты, вон, они, или как эти, блохи. Они откладывают яйца и по этой соцсети плодятся, как неизвестно кто. Это одну раздавишь, вторая вылазит. Ну, бесполезно. Что с этими червяками вообще связываться? Поэтому, ребят, честно, я вообще вышла сейчас в эфир для того, чтобы просто сказать нашим соседям, это не решение было народа, это не решение нас, кыргызов, это было решение властимущих, которые, пользуясь своим положением, пользуясь тем, что им все доступно, пользуясь тем, что пользуясь тем, что у них есть эта возможность, положение и власть, они просто берут и глупым, очень глупым, тупым образом отправляют войска в соседнюю нам братскую страну. И это больно, это грустно, это обидно. Только для этого я вышла в эфир, чтобы просто поддержать моих друзей, моих знакомых, моих родных и незнакомых, просто братьев, соседей, и сказать, что это не наше решение было. Ребят, те, кто пишет оскорбления, это эти, как их, продажные провластные тролли, которые сидят. Да, я тоже за распуск созыва парламента. Вот первое их решение, которое они приняли, первое решение показывает, что они не способны ни на что. И мы как народ имеем право возмутиться. Мы можем требовать распуска парламента, можем писать петиции, можем писать в суд и требовать распуска парламента, потому что это антинародное решение. Посмотрите на Твиттер, посмотрите в Инстаграме, посмотрите в Фейсбуке, что происходит. Народное мнение должны учитывать люди, должны учитывать. И мы требовать в законном, на законных основаниях имеем право требовать распуска парламента. Не заслужили они. Не заслужили они уже недоверие. А самое, что ни на есть, недоверительное недоверие. Не заслужили они сидеть и пытаться принимать еще какие-то законы. Да, требовать распуска парламента. И не услышат. Вот прикол в том, что не услышат. Потому что говорим и возмущаемся только мы с вами. А больше никому это не нужно. В любом случае боремся только вот мы, активисты, там, люди, которые, любят свою родину, остатки своей родины. Еще один момент, который меня очень сильно волнует. Я прочитала новость про то, что 100 гектаров на Иссык-Куле собираются отдать Китаю. Я не поняла, что происходит. Честно, я не понимаю, что происходит. Кто такой Тимур Файзиев? Кто он такой, чтобы распоряжаться 100 гектарами земли кыргызстанцев? Что это такое вообще? Люди, мы это сюр какой-то? Мы что, я не знаю, мы в каком-то нуар-фильме сейчас? Что происходит вообще? Почему какой-то человек, который занимается строительным бизнесом, может распоряжаться землей? Что значит отдать 100 гектаров китайцам?
На то, чтобы они там застраивали. Слушайте, это что вообще такое? Это маразм же какой-то вообще. Что происходит, я понять не могу. И доколе вот вообще вот это вот все будет происходить и терпеться, и молчаться. Нет, это не фейк. Это не фейк, потому что я лично видела видео, где он об этом говорит. Что это такое вообще? Я не понимаю, что происходит. Ну вот действительно, у меня сейчас когнитивный диссонанс, я не понимаю, что происходит. Это же какой-то просто шандец шандецный. Украина, привет. Вы реально молодцы, блин. Умеете отстаивать свои интересы. Я поэтому, ну, конечно, все, кто может, поддержите сейчас Казахстан, потому что он сейчас 1 на 1 остался с целой армией. И мне очень жалко братьев наших. Я не могу. Я говорю, что мы сегодня целый день ревем с мамой, как эти. Это ужасно, короче. Это просто невозможно передать словами то, что происходит. Это страшно. Это реально просто, я не понимаю. Нури, я сама потом я вам скину ссылку. Я вас найду и скину ссылку. Эта ссылка в Твиттере я видела, и видео это видела я в Твиттере, потому что там видео, где этот человек, у которого коррупционное прошлое, сидит и говорит о том, что он отдаст 100 гектар земли Китаю, да, на то, чтобы они там развивали, или осман строили, или что они там собираются делать. Ну, короче, это какой-то маразм просто, который я реально не понимаю. У меня в голове не укладывается, что происходит. Ну, уезжать, куда уезжать? Ребят, ну реально, куда уезжать? Ну хорошо, мы останемся, да. Я всем скину, ребят. Мы останемся, хорошо, мы уедем все, да. Но уедем все те, кто понимают, что это ненормально, да, что останется с нашей страной. А кто здесь будет жить? Они же всех друг друга себя перегрызут. Они же вот Джилдис Кхан, вот это без карточки, да, надкушенный пончик. Вот, ну, они же все переубивают друг друга. Они же здесь все перегрызут друг другу глотки. Потом пойдут побираться по соседним странам, дайте нам работу. Они же не выживут, они же безграмотные. Ну реально. Ну и что уедем мы, да, уедем и что? Это же родина, ребят. У меня здесь, например, папа похоронен. У меня здесь предки мои лежат. Почему я должна уезжать? Пусть уезжают вот эти все, которые здесь предатели и вот эти вот продавцы нашей родины, душепродавцы. Ты народ, что ли? Ты, Джилдис Кхан, ты народ, что ли? Ну покажи свое лицо. Я, по крайней мере, лицо показываю. Я, по крайней мере, сейчас почти 300 человек меня слышат. И со мной соглашаются, в отличие от тебя. Ты свою морду покажи, ты. Ты не за народ, говорит. Ты что ли народ? Лицо покажи свое. Народ. Какой народ? Сторонники президента? Ты народ? Или кто народ? Здесь 7 миллионов граждан живут. Народ она тоже нашла мне есть. Здесь народ. Да. Нет, я не ведусь. Правда не ведусь. Я просто, знаете, я на самом деле, и я понимаю, что за каждым вот этим вот фейком сидит какая-то мелкая шавка, которая перебивается этими, знаете, как их, объедками со стола хозяев. Это вот шавки же есть, которые дворняжки. И раз так косточку кинули, они побежали лаять по дворам. Ну, это вот Джилдис Кхан, вот такие вот, которые там сидят, какую-то херню пишут, да, это вот эти шавки, которые сидят и тявкают за бабки, за вот такие вот маленькие копеечки, гроши. Жалко этих людей, жалко, как мы их оставим? Как мы уедемся и оставим вот эту жалкую швору? Они же не выживут без нас.
Да, я тоже об этом слышала. Насчет того, что отправили в начале войска, я тоже об этом слышала. Поэтому, если честно... Ну, подождите, можно вопрос задать, да? Вот меня сейчас почти 300 человек, да, смотрят. Скажите мне, ребят, мы что, реально хотим в СССР назад? Правду только правду. Я вот очень с большим интересом сейчас посмотрю на то, что вы думаете. Мы действительно хотим назад в СССР? Спасибо, Ники. Нет, нет. Нет. Угу. Нет, нет. Нет, иногда да. Я нет. А вот те, кто да, скажите мне, пожалуйста, почему? Зачем нам в СССР назад? Ну, что? Виталик Волошкин. А что плохого? Вот, а вы скажите, что хорошего? Ведь СССР уже таким не будет, как раньше. СССР до распада, даже за 10 лет до распада, это совершенно другая страна, нежели та, которая вот распалась. Я тоже очень люблю Советский Союз. Я родилась там. Да, это история, да, это классное прошлое. Да, мой дед воевал за эту страну. Да, правда. И у нас очень много хорошего осталось от СССР. Но вот просто другой вопрос. А сейчас что изменится? Ведь СССР это ведь целая партия, это коммунизм, это социалистическая республика. Что сейчас вас привлекает в СССР? Просто стать частью России? Потому что там рабочих мест больше, потому что там, что там лучше, что вот, ну, слушайте, я, например, горжусь как историей СССР, точно так же я горжусь 30 этими годами. Да, за эти 30 лет нас провели через 3 революции, да, нас ограбили, очень сильно, страшно ограбили. Но ведь за эти 30 лет мы действительно поняли, что значит свобода. Мы поняли, что значит гордо носить свой флаг. Мы поняли, что значит гордо петь свой гимн. Мы поняли, что независимость – это как минимум участие на мировом политическом поле. Да? То есть ведь это же ведь тоже своего рода замечательно. И я не хочу сказать, что... вы понимаете, я действительно понимаю тех, кто реально хочет в СССР. Да, это ностальгия, это мысли о том, что там всегда было круче. Сзади всегда круче, сзади всегда лучше. Но мы всего 30 лет независимы. Всего 30 лет мы как пытаемся строить свою собственную государственность. И да, у нас не получается, потому что у нас было 3 революции. Но тем не менее, благодаря этим 3 революциям, ребят, мы же имеем то, что мы имеем. Я, как независимый активист, я могу вот так вот выходить в эфир, и я могу с вами общаться. Я же могу спокойно высказывать свою точку зрения, я могу критиковать, и мы можем выйти на площадь, нас никто за это не оштрафует, не посадит в тюрьму. Но это правда. Ведь в этом же тоже есть смысл и своя прелесть. И если бы мы сумели правильно распорядиться этой независимостью, да, мы бы, возможно, уже были там в маленькой Швейцарии. Короче, сюлевым, Мураталы, гитче. Поэтому я не понимаю, когда люди говорят, да, ну да, надо возвращаться, но мы же уже в СССР не вернемся. Мы можем только быть просто частью России, автономией. Но никогда уже не будет той страны, из которой мы ушли в свое время все. Поэтому, честно, я понимаю ностальгию. У меня мама человек советский, советский доктор, который все время говорит, как было хорошо в СССР. Но это правда, это было, это прошлое. То, что мы сегодня имеем, это нужно ценить, нужно уважать то, что у нас есть независимость. И за эту независимость нужно сражаться. Я за
отмену отправки войск в Казахстан. Я здесь час уже бит и ору о том, что это противозаконное и противонародное решение было. Вы, наверное, только присоединились. Ну, не в Европу, не в НАТО. А можно вообще никуда не вступать, а? Люди, скажите мне. А можно реально никуда не вступать? Можно быть независимым, свободным государством с собственными ресурсами, собственными какими-то, я не знаю, проектами. Ну, можно же развиваться самостоятельно, не быть ни частью никакой организации, а жить совершенно самостоятельной жизнью. Да, вот Владимир, спасибо, что вы это говорите, и я очень рада тому, что есть такие люди, это действительно неприемлемо, и вмешиваться в эти вещи это просто преступление, поэтому с этим нужно что-то делать, и как вот правильно Нури пишет, распуск парламента. Да, Ники, 100% согласна. Это люди, вы понимаете, что самое прикольное, не то, что перекладывание ответственности, это страх. Это страх перед неизвестностью. Вот мы сейчас живем, и любая власть, которая приходит к власти, да, вот за последнее время, первые мысли какие? Первые мысли, я убеждена, они идут туда с мыслью, что мы вот сейчас я наворую, сейчас я быстренько сделаю все для того, чтобы мои дети жили хорошо, да, и вот потом уже после меня хоть потоп, да, и вот ведь это же действительно страшно. Но самое ужасное то, что люди спокойно готовы отдать свою независимость даже просто для того, чтобы удержать власть. Вы можете себе вообразить уровень страха этих людей, страха потери. Вот это наркотик. Власть это реально наркотик. Ну согласитесь, власть это наркотик. Его нужно уже приравнивать к кокаину. Потому что, видимо, придя к власти, почувствовав эту власть, люди уже не в состоянии от нее отказаться. И я так думаю, что с этим что-то нужно делать, потому что, это однозначно, власть в одних руках никогда не должна быть сосредоточена. Мариночка, да, но в этом же и заключается демократия, в этом же и заключается свобода, а не рабство. Рабам жилось легко, за них принимали решения. У них был очень четкий график, да, утром ты в 5 утра встал, пошел на поле. 20 ударов плетью, 30 ударов пинком под зад. Все, потом свой ангар, в 9 потанцуй там, попой, поешь, сходи поджинджуйся с кем-нибудь для размножения нашего рабского потомства твоего. И, пожалуйста, отключайся, спать иди. Это рабство. Это тогда, когда за тебя все решают. Свобода, она никогда не дается легко. За нее надо бороться. Свобода – это всегда ответственность. Ответственность за решение, которое ты принимаешь. Ответственность за выбор, который ты делаешь. Ответственность за каждый шаг, который ты делаешь по пути к своей цели. Свобода, она дает тебе возможность выбирать и жить по праву, свободным гражданином. И жить не преклоняясь никому. Жить не в подобострастии, а жить с четкой уверенностью, что ты формируешь свою жизнь, ты отвечаешь за свою жизнь. И вот здесь у нас очень часто с мамой споры возникают по поводу Советского Союза. Я ей говорю: мам, ты знаешь, вот в Советском Союзе вы не имели этой свободы. На что она мне говорит: мы имели эту свободу. Я говорю: нет, не имели вы той свободы. И мы с ней вот это вот бесконечный спор, но я с ней согласна, тогда была стабильность. Тогда было какое-то видение, как она говорит, мы писали, в капсулу закладывали мечты о 2010 году. Я говорю: и что ты? Говорю, что-нибудь вспомнила? Она говорит: я, честно говоря, даже не помню, но мы мечтали о том, чтобы мы на Марс будем летать. Я говорю: по сути, это уже и есть, да? То есть была иллюзия и было ощущение, что вот это коллективизм,
А этого сейчас не хватает очень сильно. Хотя в то время очень часто и сильно вообще практиковалось стукачество. Вспомните, да? Не дай бог, у тебя там машина круче будет, или ты новую мебель купишь, там сразу же звоночек, а у нее там новая мебель. Не приходили с проверкой, откуда у тебя деньги на шкаф, да, собственно. Ну, то есть это много плюсов в этом, и тоже очень много минусов было. Поэтому, ну, честно, говорить о том, что было хорошо, или вот тогда только было хорошо, а сейчас нет, тоже неправда. Вот тоже неправда. И тогда было хорошо, и сейчас хорошо, и просто это вопрос выбора, что ты выбираешь, жить прошлым или реально стремиться к какому-то будущему, светлому. Да, возможно, через борьбу, возможно, через отстаивание своих прав, возможно, через борьбу за свою собственную свободу и право выбора. Он не политик, у него представление, он стал депутатом, потому что просили люди. Ну, хорошо, я рада за Эрулана, правда. Я Эрулана хорошо знаю, мы с реформой вместе общались, но как бы его, честно, сейчас обсуждать не хочу, потому что двоякое сейчас ощущение от него. То, что он проголосовал против, я ему благодарна, правда, искренне благодарна. Там всего 7 человек их. Эрулан, ну не помню, кто-то, 7 человек. Я им благодарна за то, что они выразили реально позицию народа. А остальные, кто там, 69 человек, это предатели просто. Предатели. Да был туберкулез, я вас умоляю, и туберкулез был, и гомосексуализм был. Да все это было, просто это было закрыто. Сейчас еще, давайте иметь в виду, что сейчас еще у нас интернет, где все, пожалуйста, тебе доступно, и все у тебя на ладони. В то время не было интернета, в то время был один телевизор и один канал, и две волны радио. И все, больше тебе нечего было ни слушать, ни смотреть, и реально там полный вакуум был. А сейчас, извините меня, сейчас у нас настолько все доступно, и информация льется просто из каждого утюга, то, ну, собственно, разница огромная. СССР нужно вернуть. Ну, Асылбек, вы знаете, не осуждаю за ваше мнение. В любом случае, любое мнение, его нужно уважать. Любое мнение нужно уважать. Но, опять же, я считаю, что народ должен выбирать. У нас 7 миллионов, и 7 миллионов должны выбирать и решать, что они хотят для себя. Невозможно, чтобы отдать право принимать решения за 7 миллионов 70 непонятным каким-то малопривлекательным людям. Ну, правда. Да, Эрулан проголосовал против, да, который проголосовал. Есть он. Он там есть. В списке нет. Макалё тоже, но я не знала это. Я об этом не знала. Я не хочу. Ну, видите, на самом деле мнения делятся. Да, закрыли на 2 суток этого парня, и закрыли на 2 суток, и подложили ему какую-то наркоту, и еще будут его судить за фотографию с факом. Вот это тоже называется, это не свобода ни разу. И за такие вещи, то, что они делают, это тоже, ну, это очередная капля к негодованию всего народа. Харизма, вы лидер. Да. Народное решение, абсолютно согласна. Я тоже за распуск. Под Китай никто не хочет. Но есть же опция, что ни под кого.
Ребят, я не знаю, почему у нас списки не сходятся, потому что я видела в Твиттере список, который Бекешев опубликовал. У Бекешева в списке он есть. Я не знаю, может быть, я могу ошибаться, я не буду спорить. Правда, не буду спорить, я не в этом парламенте. Господи, слава тебе, Господи, что у меня хватило мозгов не идти на выборы. Боже, я реально, я себя прям целую за вот это вот правильное решение, категорический отказ всем и не идти на выборы. Ну я же умница, слушайте, вот это вот, участвовать вот в этом балагане, Боже упаси, моя репутация мне дороже. Спасибо, Украина. Нет, я не работаю в НПО, я активист безработный. Кухонный активист, который на кухне сидит и вещает со своей кухни. Но не этот, как его, еще одна кухня у нас была. Да. Так что вот так, ребят. Вот поорала опять, повозмущалась, понервничала. Ну, простите меня за мои нервы, простите меня за мои эмоции. На самом деле я неравнодушный человек, я правда не могу пройти мимо, когда происходит какая-то несправедливость, какой-то беспредел. Искренне. Ну, правда, да, Саймык, спасибо. Ну, правда, я дура, наверное, реально дура, которая верит в чудеса и в то, что есть доброта на этом свете, то, что есть порядочность. И я знаю вот то, что во что веришь, то и видишь, да, и я верю и вижу в то, что много людей, которые добрые, порядочные, честные. Но глядя на то, что происходит вот на уровне там власти, да, мне всегда грустно от того, что какая-то жалкая маленькая кучка людей может вот так просто жестоко обращаться с людьми, которые по сути зависят от них, которые по сути выбирали их, которые по сути им верили когда-то. Но это же правда, это же горе. Хочется верить в лучшее, но, блин, что-то как-то с трудом. Сегодня только разговаривала с подругой со своей, она говорит, никогда, говорит, об этом не думала. Правда, такой заядлый патриот она. И она говорит, нет, я, говорит, видимо, буду уезжать. Буду пытаться искать работу за границей. Но у нее, благо, база хорошая, образование хорошее. И она будет уезжать всей семьей. У нее, на минуточку, 3 сыновей, которые, по сути, могли бы быть потенциально какими-то полезными для общества, для страны людьми, да, с хорошим образованием, воспитанием, что немаловажно, да. Ну, в итоге они уедут, и они будут, собственно, развивать какую-то другую страну. В другую страну казну будут платить налоги, да, то есть, очень жаль, что вот так вот все плохо. Очень жаль, что просвета никакого нет. Я сейчас уже ни про кого рассказываю историю. Вот мне не надо было в ЖК, честно. И я рада, что я туда не пошла. И все, кто говорил, что надо, сейчас я уверена, подумав, да, поразмышляв, и поняли, что это не нужно было мне туда. Потому что это однозначно пятно на моей репутации быть в компании с этими предателями. Даже близко не собираюсь. А нам что делать? Не знаю. Что нам делать? Терпеть. Мы же никуда не уезжаем. Терпеть, бороться, выходить, возмущаться. Ну, делать то, что и всегда делали. А что еще мы можем делать? Что еще мы можем делать? Жить? Отстаивать свои интересы. Меня тоже спрашивают все время, а что вы предлагаете? А что я что? Я же не президент, я же даже не депутат в этой стране. Я что могу предложить? Ну, предлагаю я каждый свой эфир, я по 500 проектов предлагаю. Ну и что толку от этого? Ну, посмотрит меня 200 человек, ну и все. Ну и все на этом. Не тем людям вопросы задаете, правда. Ладно, все. Заканчиваю я. Извиняюсь еще раз за эмоции, за нервы. И
Ну, у меня в эфире, но заходи, ты мне не мешаешь. Да, да, капля камень точит, абсолютно правильно говорите. Действительно, остается просто реально делать то, что мы и делаем постоянно, нон-стоп. Не прекращать, как говорится, да, стоять до последнего, до победного. И бороться, и отстаивать свои права. Это единственное, что нам осталось. Ну все. А больше выхода нет. Ну да, кто-то уезжает, кто-то приезжает, кто-то реально много людей уезжает. Но это их право. И у каждого из нас такое право есть. И никого я не осуждаю никогда в жизни. Просто у кого есть дети, наверное, понимают, что для их детей сейчас пока, наверное, будущего здесь нет. Возможно, они где-то в другом месте найдут себя. Поэтому я не уверена, что кого-то нужно отговаривать. Ну, каждый имеет право делать то, что он считает нужным. Родину любить можно и со стороны. Поэтому, знаете, не показатель ни любви к родине или любви. Да я тоже, по сути, наблюдатель, Бактыгуля. Я очень наблюдатель, я, по сути, популист. Как кто-то мне кричал там все время: ты популист. Да, я популист, а что я могу? Я умею говорить только. Не просто умею, я только могу это делать. У меня есть телефон, у меня есть кухня. Я популист, да. Но я делаю это для того, чтобы хоть кому-то это дошло, хоть какая-то часть моих мыслей, возможно, с кем-то была созвучна. И какие-то вещи мы нашли друг друга, единомышленников, и собрались в какую-то команду людей, которые действительно, точно так же, как и я, реально переживают за будущее. Правда? А что мне остается? Да, страдаю популизмом, да. Я говорю только, я не могу пойти и принять закон какой-то, который изменит нашу жизнь к лучшему. У меня нет таких полномочий, такой власти. Я популист. Ну и, собственно, на данном этапе я собой горжусь. По крайней мере, не так много людей, которые могут просто выйти и вот то же самое сказать, что и я говорю. Потому что все сидят и боятся. И помалкивают. Да, мне всегда говорят, что ты не боишься. Я говорю: да, конечно, боюсь. Конечно, я понимаю, что могу в тюрьме оказаться или убитой где-нибудь там в горах брошенной. Но это может быть вполне. Никто не гарантирует мне никакую безопасность. Я реально сижу и делаю то, что я считаю нужным, и я несу ответственность за это. И я понимаю, к чему это может привести. Да, и я на это иду. Но это единственный ресурс мой и возможность здесь что-то делать для Родины, хотя бы на этом уровне. Но мы прекрасно можем каждый сидеть у себя дома и возмущаться, плакать, горевать, но при этом палец о палец не ударить. Хотя бы говорить мне позволено или нет. Даже говорю я, людям не нравится, да, пишут меня, обзывают меня, да, как только можно обзывают. И, собственно, что мне теперь, расстроиться, заплакать, убежать и в угол сесть и сказать: нет, они меня обижают, пойду, но не могу, потому что болит. Потому что я прекрасно знаю, что у меня есть правильные мысли, у меня достаточно хороший интеллектуальный уровень развития, я прекрасно образованный человек, у меня есть очень четкое видение вообще, я не зря была кандидатом в депутаты, у меня есть своя собственная программа по улучшению жизни в нашей стране. Да, и это популизм на сегодняшний день. Поэтому, собственно, а что еще остается делать? Только говорить. И пускай это пока популизм, да, рано или поздно, когда моей стране нужен будет такой человек, как я конкретно моей стране, если буду нужна, я всегда рядом, я всегда откликнусь, я всегда приду на помощь, я всегда приложу максимум усилий для того, чтобы что-то сделать. Но если я не нужна буду стране, я останусь вот так популистом. Просто вот здесь буду сидеть и говорить своими мыслями, делиться, потому что я имею на это право, и за это я и борюсь. За это право говорить все, что я думаю. И если найдется хоть один человек, который разделяет мои мысли, который является моим единомышленником, я не зря это уже делаю. Значит, это действительно болит, значит, это действительно нас много, и действительно люди, которые собираются в одну какую-то большую команду, это уже сила. И это классно. Поэтому, знаете, осуждать, критиковать, обзываться можно сколько угодно.
Можно все, что угодно делать, говорить, и неограниченное количество способов. Но никто не отменял право высказывать свое мнение. Люди могут все, что угодно говорить. Ладно, если бы это еще на меня влияло. Мне, по сути, реально абсолютно плевать на то, что все говорят. Потому что я четко знаю, что я думаю, и я поэтому делюсь своими мыслями. Вот, так что вот так что. А насчет депутатов, да, хотела тогда сказать, что они там насчет туалетной бумаги скафнили, да, насчет этого, вернуть привилегии, да, я так посмеялась. Я думаю, сколько они боролись против того, чтобы их не перестали осуждать за машины, за квартиры, а в итоге все пришло к тому же, да, они просят и квартиры, и машины, и личного помощника. Ну, смешно. Ну, в смысле, вот для чего люди идут в депутаты, собственно, да. На первом их заседании они озвучили эти вещи. Не озвучили, господи, надо срочно выбираться из экономического кризиса, у нас у людей денег нету, цены выросли, боже, у нас все плохо. Нет, первым их выступлением было: верните нам квартиры и машины. Вот зачем люди идут в депутаты. Вот. Поэтому остается только продолжать бороться и верить в то, что каждое наше с вами слово, действие, шаг, он ведет к конечной цели. Ура! Да? Племянница здесь говорит: ура! Вот, так что. Угу. Это правда. В глыбу, потом в гору. Это точно. Так что. Да, Айгульчик, абсолютно, я с вами согласна. Абсолютно 100% правда. Люди боятся потерять свою работу. Люди боятся обидеть кого-то из родственников. Вы знаете, в чем проблема кыргызов? Реально. Проблема кыргызов в том, что у нас, если глубже копнуть, мы все друг другу родственники. Что если сейчас я вдруг что-то сказала плохо про кого-то, да, а завтра мне позвонит там какая-нибудь Эйджи двоюродная, да, и скажет: ай, ты чё? Он же наш родственник. Куда наш? Ты что? Ай, плохого. Не говори. И сидишь и думаешь: блин, а как он мне родственник вообще? А с какого перепуга вообще это мой родственник, да? И вот если вот так копнуть, то это реально правда. У нас у всех здесь друг с другом, и мы все, по сути, тройболисты страшные. Вот у нас вот это, я говорю, у нас реально землячество должно быть искоренено. Я помню, что когда обсуждала с ребятами, с однопартийцами вопросы, фигуру Ли Куан Ю, и у нас были дебаты внутренние, и мы задали друг другу вопрос: если ты придешь к власти, ну как Ли Куан Ю, да, ты готов посадить в тюрьму собственного брата или сестру? И у всех на этом такая пауза, да, такая, ну вроде бы понятно, что надо сказать да, а потом начинаешь задумываться: ну слушай, это же сестра, это же, типа брат, или там дядя, тетя, папа, мама, дедушка, бабушка. И вот как я его в тюрьму посажу? Это же не очень хорошо в тюрьму сажать родственников. На самом деле вот в этом заключается корень наших бед, проблем. Если кто-то в семье добрался до власти и тоже ворует, то это очень плохо. То мы уже не сможем никак сказать про него плохо. Потому что это наш родственник, сосед, работодатель бывший, или там куда, или еще кто-то, да. Поэтому, честно, я не знаю, когда у нас что-то изменится в этой стране, потому что пока вот это землячество, пока вот это вот тройболизм этот у нас есть, то далеко мы не двинемся. Где именно? Что где именно? Где хорошо? Где хорошо жить? Везде хорошо, там, где нас нет. Это правда. Поэтому надо сделать здесь у нас свою Скандинавию, сделать у нас здесь свои Альпы, свои Куршавели и так далее и тому подобное, сохранив свою природу.
сохранив свои традиции, свою самобытность. Потому что прелесть наша в том, что мы намады, мы кочевники же, реально, ребят. Мы же жили в юртах, ездим на лошадях, мы любим баранов, выращиваем хлопок. У нас есть свои традиции, нам это надо сохранить. При этом превратить это в привлекательный туристический бизнес. Не срубать деревья ради того, чтобы построить очередную какую-то херовую деревню для богатых иностранцев. Нет, нам нужно просто развивать то, что есть. Слушайте, есть инвестиции, понятия, инвестиции, есть внутренние инвестиции. Я вам больше скажу, у нас масса миллионеров. И если бы у нас не воровали в нашей стране и не было такого уровня коррупции на таможне в свое время, то мы бы, извините меня, мы бы уже давно внутренними ресурсами справились со всем. Поэтому, когда говорят люди о том, что у нас нет ресурсов, да есть у нас все. Да дофига у нас есть. И нам люди помогают, и страны развитые помогают с удовольствием. Мы просто же это все разворовываем, ребят. Ну правда, мы же все это разворовываем. Потом эти все деньги ездят по нашим улицам в виде лексусов. Это квартиры в Авангард стоя за 500 тысяч долларов. Это дома за миллионы, несколько миллионов долларов. Это яхты, это путешествия на Мальдивы, это частные самолеты. Эти деньги все здесь же внутри тусуются. Ну, в плане, и мы их видим каждый день. Ну, откуда у обычного государственного социального работника, который работает в соцфонде, Lexus 570 2021 года? Вот скажите мне. Откуда? Это сколько он стоит? Ну, 1170, да, 150. Ну, может, 100, ну, я среднюю на 170, 150, да. 150 штук баксов, это сколько миллионов сомов, слушайте, это какая-то, сколько же человек должен работать, чтобы зарабатывать такие бабки. Ну и вы говорите мне, что у нас нет ресурсов, да у нас жопой же эти ресурсы, что у нас воруют страшно и все. Насчет города Осман я уже высказался, я думаю, что это... Просто какой-то, я говорю, сюр какой-то. Мне страшно просто. Да. Абсолютно согласна. Невозможно представить, как вообще, как это. Я еще раз говорю, есть какой-то пласт образованных людей рядом там, которые могут советовать правильные вещи. Или нету? Ну, я не знаю. Очень страшно. Абсолютно согласна. Ну ладно, каждый правитель хочет остаться в истории. В данном случае это будет начало строительства Османа. Я согласна. Я согласна, что землячество, трайбализм, это нужно с этим бороться. Причем реально уже нужны прям реальные инструменты, как с этим бороться. Потому что очевидно, мы с этим не справимся. Ну, единственный способ — это искоренять коррупцию на всех уровнях. Я сейчас не шучу. И коррупцию, когда я говорю искоренять, я имею в виду тотальное искоренение коррупции. Начиная от самой верхушки, заканчивая этими ревизорами, которые ходят по объектам. Вот прям искоренять, вплоть до отрубания рук. Я не знаю, человек, который никогда не воровал, и для которого украсть что-то чужое, это просто зашквал какой-то, да, то есть для меня вообще понятие украсть, забрать, а ты когда госчиновник, ты когда воруешь, ты считай, хлеб у пенсионеров отбираешь, ты воруешь хлеб у пенсионера, ты воруешь у ребенка возможность получить хорошее образование. Это как с этим жить? Как с этим жить? Как жить с ощущением, что ты, украл у невинных, бедных, несчастных, беззащитных созданий? У людей, которые не в состоянии за себя постоять. Ну, я не знаю. Правительство. Какую должность? Вы знаете, там, где я была бы очень полезна, реально полезна, это, наверное, все-таки Министерство культуры. Как человек, который занимается творчеством, пишет,
писатель, любитель оперы, театров, музеев, да, и у меня есть мысли в этом плане, да, то есть я понимаю, что нужно с этим что-то делать. Либо образование. Образование тоже это моя тема. Я люблю в этом ковыряться, да, и тоже есть, как у депутата у меня было это в программе, да, у вдов и сирот. Абсолютно согласна, Или. То есть, да, ты забираешь, реально воруешь у малоимущих. Это страшно же. Я колобок, а ты дебил. Пошел нахер. Вот именно, не говорите. Да, балыкчи. А вы знаете, я помню, когда маленькая была, папа там работал. Он работал начальником ОБХСС из Курской области. И у него была квартира служебная в Балыкчах. И мне все говорят, почему он не оставил эту квартиру. Вот такой вот у меня папа. Ему давали квартиру и говорили, можешь приватизировать. А он вернул государству. Потому что не надо ему было чужого. Я помню, что мы к нему приезжали периодически, там жили у него. В основном жили в городе, и туда ездили к нему. Потому что не всегда он мог приезжать. И он нас возил, знаете, куда? Возил на завод по изготовлению этой нашей, господи, как она называется? Чебачка нашего копченого. Они были вот в таких картонных коробочках. Там прям написано было Балыкчинский завод чего-то. И я помню, они вот так в рядок лежали, там наш чебачок, да. И я вот помню рыбачи тот рыбачи, это был не балыкчи, это был рыбачи. Я помню, во дворе я выбегала здесь с ребятами играть, там полный двор был, там были детские площадки, там настолько была инфраструктура, там очень все было такое классное, да. То есть я помню, что я еще приезжала в Бишкек, я думала, почему мы там не живем? Почему мы живем в Бишкеке? Разницы нет, да? То есть для меня Балыкчи, он был точно таким же городом, как и Бишкек. А сейчас я мимо проезжаю, всегда с болью вспоминаю, мимо этого дома, где у папы была квартира, я проезжаю, я смотрю, я думаю, боже мой, окна выбиты, там стекла нет, где-то там гуляет ветер, да, очень страшно. И, если честно, очень грустно. Так. У меня вопрос. Вчера было видно, как скоро собирались закидали ко мне скоро. Скажите, пожалуйста, это мирные казахи. Я не уверена, что это вообще казахи. Вы посмотрите новости. Очень много разной информации идет, и причем очень мало правдивой. Олечка, я понимаю, что вот есть категория людей, которые настолько слепо верят определенным там, я не знаю, пропагандистским новостям. И я единственное всегда прошу, включайте, пожалуйста, чуть-чуть мозги. Чуть-чуть начинайте думать с другой стороны, потому что я еще раз говорю, то, что я пережила здесь позапрошлом году 5 октября, и потом, когда меня начали обвинять в том, что я была там проплаченная Госдепом, я сидела и думала, боже, это как работает пропаганда, да? И мне говорили, что ты получаешь деньги от каких-то третьих лиц, и я всегда сидела и думала, боже, вот как на самом деле это все выглядит. И я сейчас, глядя на казахстанцев, которые вышли с плакатами в руках и говорят, мы не террористы, мы народ, да, я понимаю, что там работает очень сильно это все. Там есть специальные люди, которые целенаправленно грабили магазины. Там есть специальные люди, которые стреляют по военным. Там есть военные, которые стреляют по мирным гражданам. Там масса всего интересного происходит и страшного. И в этом сидеть и разбираться здесь и с высоты своего величия говорить, а достойны ли они там, или заслуживают ли они, или пусть их всех там поубивают. Это жестоко. Это жестоко и в корне неправильно. Не разобравшись в ситуации, не поняв, что там бывает, а на революциях, обычно на таких собраниях, вот таких вещах, когда вот такие вещи страшные, большие происходят, всегда есть спектакль, всегда есть нанятые. Из вот этой 30-40 тысячной толпы 1000 будет нанятых, которые будут дестабилизировать внутри их, расшатывать.
Это нормальное явление. Власти должны защищаться каким-то образом. Для них это единственный шанс выжить. Вспомните наших белокепочников, когда 10 тысяч человек стоит на площади, и среди них затесняются 100 человек, которые говорят: а давайте вот это сделаем, а давайте вон то, и начинаются драки, начинаются подтасовки. Это называется провокаторы. Это называется целенаправленная дестабилизация, подавление духа революционного. И если мы этого не понимаем, то это горько и обидно. И верим в то, что это вот все террористы там сидят. Ну, ребят, 40 тысяч террористов вышли на улицу. Ну, вы вдумайтесь. Реально, кому вы верите, чему вы верите? И как вы вообще это все перевариваете в своей голове? Обычные, голодные, злые, озлобленные люди, которых обворовывают в течение 30 лет. У них это кипело и накипело. И да, среди них есть куча людей, которые прибежали целенаправленно. Говорят, там 3000 зэков выпустили для того, чтобы разграбили Алмату. Потому что так и работает это все. Начинает не народ, начинают они провокаторы. И просто нужно понимать, что это война, а на войне любые техники хороши. Но единственная разница в чем? Знаете, в революциях, в том, что народ, он обычно безоружен. И он единственный страдает в этом во всем. Потому что и армия, и народ, это все еще народ. И армия вынуждена, потому что они под козырьком, они вынуждены стрелять по своим родственникам. И это страшно. Это страшно. Просто потому что жалкой маленькой кучке зажравшихся, надоевших узурпаторов власти, им просто хочется удержать то, что они имеют. Вот в этом страх весь. Вот в этом самое обидное всего того, что происходит. И еще раз для тех, кто только подошел. Я возмущена и требую распуска парламента. Вот этого нового нашего псевдопарламента, потому что они приняли антинародное решение. Посмотрите, что происходит в соцсетях, посмотрите, что пишут везде, в чатах, везде. Народ против участия в этой операции ОДКБ. И мне говорят, вы подписали договор. Слушайте, мы не подписывали рабский договор. Мы имеем право либо участвовать в этом, либо нет. Еще раз напомню, когда у нас были проблемы в Баткене, ни один из ОДКБ не пришел к нам на помощь. Поэтому извините меня, я против этих вещей. И я считаю, что это преступление. Я уже попросила прощения у казахстанского братского народа. Потому что я не прошу прощения за этих непонятных. Я говорю, что это не народное решение, это было решение не народа. Это было решение жалкой кучки властимущих. Все. Вы знаете, вот там тоже отказали не казахский народ, Ален. Не казахский народ нам отказал. Нам отказали властимущие. В этом разница. Казахский народ точно так же нас поддерживает, как и мы сейчас их. Отказывают властимущие, отправляют на войну властимущие. Поэтому, пожалуйста, поймите одно. Мы в состоянии, народ в состоянии выразить свое «нет» благодаря соцсетям. Мы можем это сделать, и они видят то, что мы против этого. Но они принимают такие решения. И, как говорится, на варе и шапка горит. Ну, посмотрим, к чему это все приведет. Турция, Эрдоган, Монголы что-то делают. Ну да. Демократию. Можем строить мы демократию? Очень можем прекрасно строить демократию. Просто если бы не воровали, вообще было бы замечательно. Я не знаю, я ничего не просила. Я не просила ни в какой состав входить. Я не просила никуда, чтобы нас принимали. Я хочу развивать свою собственную независимую страну. Я хочу жить в независимом государстве, где у меня есть флаг, гимн и герб. И я не хочу быть ничьей автономией, и тем более какой-нибудь губернией, и тем более какой-нибудь там Синьцзянь-Кыргызской округом автономным. Ну точно нет. Можно остаться независимым государством. Мы можем ради этого хоть что-то сделать, как народ.
Я считаю, что мы должны против этого выступать. Об оскорблении Аджаны и всех. Я не понимаю, да. О чем вы пишете, но оскорбляете меня, я ничего не могу сделать. Вот именно, что отказывала тогда тоже власть. Очень, нужно понимать, что народ, он всегда дружит. Вот я смотрю, когда на Иссык-Куль приезжают казахи, да, мы всегда же дружим. Девчонки с ними зависают, тусуются, кто-то же замуж выходит, да. Наши парни с казашками зависают, тоже всегда романтично, всегда классно, потому что Иссык-Куль это всегда какие-то приключения, с казахами познакомишь, да. Ну, то есть для молодежи это всегда, они всегда друг с другом и всегда рядом и близко. Ну, слушайте, у нас даже еда одна, бишбармак, да, там мясо, конина, чучуки, козы, это же все наше, это наши общие совместные, ну как можно их не любить, как можно их ненавидеть? Ну это же соседи наши, это то же самое, что, я не знаю, объявить войну всем соседям и сказать, идите куда-нибудь подальше. Вот, поэтому, честно, наоралась, у меня горло уже першит. Вот. Тем более я говорю очень много и долго. Все, ладно, всем спасибо. Ребят, еще раз с праздником. Это, правда, очень чистый, светлый праздник, Рождество Христово. И я искренне всех поздравляю, православных, искренне поздравляю всех верующих с этим волшебным праздником, потому что, правда, волшебный. Сейчас и гадают, и желания загадывают, и это все очень интересно, поэтому всех поздравляю, всем желаю в наступившем году, мира над головой, потому что у меня есть плохие мысли, нехорошие, и лучше я заткнусь сейчас, не буду ничего говорить, потому что мысли не очень хорошие. Ну вот, в общем, несмотря на эти мысли, я нам всем желаю мира над головой, всем нам желаю просыпаться в собственных кроватях, в тепле, в уюте, с куском хлеба и чашкой чая, возможностью жить, учиться, развиваться, работать. Всем нам этого желаю. Давайте сохраним то, что у нас есть. Научимся жить в мире, в доброте, в любви, в свете, потому что это важно. Научимся любить друг друга и быть милостивыми, быть искренними, быть добрыми. Это очень важно. Потому что то, что сейчас происходит с соседями с нашими, это страшно. И давайте все дружно за них помолимся. Мы сегодня это уже сделали. За всех, кто погиб, помолились. И за тех, кто там стоит, молимся. За то, чтобы все то, что хочет народ Кыргызстана, чтобы у них все получилось. Казахстана, чтобы все получилось и у народа Кыргызстана, и у народа Казахстана. Потому что только наши молитвы могут их сейчас спасти и не позволить уничтожить все то, что они делают. И не обесценить это все. Вот. Спасибо всем. Я всех люблю, правда. Всех целую, всех обнимаю. Еще раз прошу прощения за свои эмоции. Как всегда, не выдерживаю, но, по крайней мере, сегодня не материлась. Это уже хорошо. Всех люблю, всех целую, всем хороших выходных и продуктивной рабочей недели. Всем пока.